Всем привет! В ремонте у меня Mitsubishi Pajero замена передних тормозных колодок. Как обычно, машину ставим противооткаты, приотпускаем переднее колесо, гайки и поднимаем машину. Для замены тормозов колодки будем использовать вот такие, кому надо. Поднимаем капот для того, чтобы контролировать уровень тормозной жидкости. Так как он почти что на минимум, я думаю, когда цилиндрики будем сжимать, уровень поднимется и будет в норме. Снял колесо. В первую очередь снимаем стопорное... стоп... стопор. Ну, вот таким образом. Скидываем его. Скидываем. После этого достаем. Пальцы сначала фиксатор снимаем, здесь и здесь и достаем пальцы. Ну, желательно само собой перед этим свести колодки путем просто сжимания их. И вот эти все четыре цилиндрика будут ужиматься, тем самым дадут место для новых колодок. Ну, снял направляющие. Достаем колодочки. Посмотрим, в каком они состоянии. Ну, износ весь, как видите, неравномерный. Так, это внутреннее. Не забываем встать, ставить вот эти те теплоотражающие экраны. Они нужны для того, чтобы не передавать тепло от тормозных колодок. На тормозной цилиндрик. Тем самым тормозная жидкость не будет закипать. Когда будет при резком торможении, при нагреве. Так, это внутреннее. Это наружнее. Ну, тоже на пределе уже. И видите, как ее нету здесь. Уже металл шкрабал. Ну вот. Чистим. Сначала пооббиваем сам тормозной диск от коррозии. Пройтись, обстучать. Так. Чистим вот эти направляющие, потому что они сильно подверглись коррозии. Чистим, смазываем специальной смазкой термостойкой. Так, пока все. Почистил диск от коррозии. Вот сколько. Померил штангель циркулем. Диаметр, не диаметр, а толщину тормозного диска, он составляет 29 миллиметров. Потом в описании напишу, какой должен быть новый. Ну, как я понял, помню, что 3 миллиметра износ, это уже от нормы а замены замена диска. Ну, 29 миллиметров. Запомним эту цифру. Потом я напишу, сколько новое. Все, теперь чистим направляющие, смазываем и закидываем новые колодки. Смазку буду использовать вот такую термостойкую для суппорта. Так, термоэкрана в комплекте с новыми колодками не было. Вот таких пластинок. Не было но их выровню почищу подогну и поставлю они там не помешают так есть один нюанс вот видите вот эта скоба металлическая это пластинка для износа когда колодка изнашивается она касается диска тормозного начинает скрежет пищать тем самым говорит владельцу автомобиля что колодки пора менять и я заметил такой нюанс, что многие ставят... Короче, надо ставить колодку так, чтобы по ходу движения вот эта металлическая пластинка была сверху. Как бы так попроще сказать, колесо вот вращается вперед по часовой стрелке. И когда пластинка касается к диску, то вот эти продукты износа металла, они летят вверх. Если поставить так, то пластинка будет изнашиваться и забиваться между колодкой и диском. То есть ставим кверху, чтобы износ был, выходил наружу. Все, сейчас смазываем направляющую и ставим колодки. И смазываем вот эти еще полости. Проточил диски. Толщина составила 27,5 миллиметров. Вот, смотрите, одну сторону собрал. Все смазал. Тяжки смазал, только надо направляющие и снизу сверху площадки, которые колодки двигаются по суппорту. Ну вот, направляющие смазал, поставил. Пружинку тоже поставил. Что я хочу сказать? Что если колодки не влазят, ни в коем случае не надо их забивать туда, в надежде, что они притрутся и будут ходить. Это не прокатит. Если не влазят, достаньте лишний раз, посмотрите, почистите, смажьте. Не надо спешить. Лишние две минуты поработайте, и зато работа будет сделана. Хорошо. Так, колодки все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, лайки. Все. Всем пока.